стоять, сука. Нифига, нас было. Блядь. Куда его кинуло? Да похрену! Тут хуй будет ловить, будет перекосно, сейчас вот хуй там. Блять, куда же он дурак лез, а? До Новочеркасска, где мы там остановимся? Где вы меня высадите? Приехали. Что сделали тебе? Что сделал? Вон они нас съебали, вы что, блин? Я за вами ехал, я на рекламу. Тише, блядь, бойся. Что там, подожди. Отъезжай подальше, вдруг она взорвется. Да не взорвется, блядь. Господи! Господи, воиси, спаси, сохрани, Господи! Господи! Скорую, сейчас! Господи!